День. 11:12 с 11 до полудня. Кто-то очень хочет пригласить вас на свидание и сделает это в ближайшее время, только вот в чем загвоздка. Вам этот человек в худшем случае не нравится, а в лучшем вы испытываете к нему полное равнодушие. 12:13 Чехалка четверга правдиво говорит, что в это время будет встреча с неким человеком, который в вас тайно влюблен. Узнаете вы его сразу и безошибочно, а вот как гадание не сообщает. Но все получится, не переживайте. 13:14 День сегодня трудный, но не отчаивайтесь, после обеда вас ждет радостная новость, которая поднимет настроение. Возможно, к вам приедет старый друг или придет долгожданная посылка, на которую вы уже махнули рукой. 14:15 Вас ждет встреча с человеком, который проездом в вашем городе. Но она перерастет в очень долгие отношения. Они, скорее всего, будут сложными, противоречивыми, но могут вылиться во что-то большее, чем просто дружба. 15:16 Про вас начали сплетничать. И если бы говорили правду, то полбеды, но без пардона врут. Самое плохое в этом то, что все это может дойти до близких людей, чье мнение вам не безразлично. Только на чужой роток не накинешь платок, меньше обращайте внимание на досужих болтунов. Вреда они вам не принесут, а нервы надо беречь. 16:17 Чихать в четверг вечером к обретению тайного поклонника. Он заглядывается на вас из-под тишка, и если внезапно обернуться, то можно поймать весьма заинтересованный взгляд. Вы довольно быстро выясните, кто этот воздыхатель, и гадание уверенно очень этому обрадуетесь. Чихалка в ночь на четверг. 01 Если умудрились чихнуть с полуночи и до часу ночи, то вечер лучше провести в кафе или ресторане, отправляйтесь в театр. Не сидите дома. 1-2 Утром будет важная встреча, от которой многое зависит. 2-3 Вы познакомитесь с человеком, который очень похож на вас по характеру. Возможны романтические отношения. 3-4 Вы долго шли к успеху и сейчас кажется, что проиграли эту битву. Но на самом деле это не так. Вам нужно сделать только один шаг хорош, подумайте над ним, чтобы не ошибиться. 4-5 Вы хотите отменить неприятную встречу, но не стоит, вам скажут нечто очень важное. 5-6 Новая знакомая, коллега по работе или соседка очень хочет втереться к вам в доверие. Не подпускайте ее к себе слишком близко, лучше вообще перестать с ней общаться или свести отношения к минимуму. Влияние четверга на судьбу. 4-й день недели, которому благоволит Юпитер, приносит семейное тепло и гармонию в жизнь каждого человека. Особенно покровительствует стрельцам и рыбам. Представители этого знака ощущают обострение интуиции, подъем сил. Чихалка в четверг предзнаменует такие события: поиск взаимопонимания с влиятельными людьми, улучшение отношений с близкими, совершение благородных поступков в адрес незнакомцев. В этот день нежелательно совершать крупные сделки и подпускать близко к себе новых друзей. Лучше вспомнить о семье, сделать сюрприз родным. Чихать в этот день означает необходимость задуматься о повышении своей значимости в обществе. В это время необходимо уделять внимание мелочам, прислушиваться к советам старших и влиятельных людей. Детали смогут качественно улучшить жизнь. Примета: дневная 007 часов. Подруга завидует. Научитесь расставаться с вредными людьми. 07:08 Ласки с поцелуями от любимого человека не избежать. Чихалка предвещает нежную идиллию в романтических объятиях к вечеру. 08:09 К ночи получите неожиданную приятную новость, вскружится голова, нарушится распорядок дня и сон. Одна из версий о рождении младенца в семье родных или знакомых. 09:10 Пригласят к столу праздничного мероприятия, приглянитесь нескольким кавалерам. Не спешите отдавать предпочтение одному из них. Выжидайте время, затем чихалка и сердце правдиво подскажет, кто ваш истинный избранник. 10:11 Любовь царит в голове и сердце тайного поклонника. Не упустите мужчину, отметайте советы знакомых, берегите связь. 11:12 Хлопоты в подготовке к любовному свиданию. Получите предложение совместной прогулки в кафе. Подберите наряд платья не выше колена, не облегающий, с неглубоким декольте и закрытыми плечами. 12:13 Аналогичное рандеву. Любимый правдиво поднесет сюрприз: место встречи, в парке, на крыше, за городом. 13:14 Чихалка к добрым вестям или попытке бывшего партнера вызывать на свидание и возродить чувства, воскресить прошлую любовь. 14:15 Знакомство с новым человеком четверга станет другом и помощником.
15-16. Люди искажают информацию, вывернут изнанкой содержание беседы. Так рождаются слухи и сплетни. Правдивых речей нет. 16-17. Встретите мужчину достойной пробы. Чехалка предсказывает, что любовные отношения будут крепки. 17-18. Вторая половина правдиво ценит вас, тяжело переносит расставание. Дорожите избранником. 18-19. Встреча давнего друга, не навредите отношениям с новым возлюбленным. Не играйте чувствами, возбудите ревность партнера к старому приятелю. 19-20. Застолье в веселой компании, ведите себя достойно, не напивайтесь и не вешайтесь на шею мужчинам. 20-21. Чехалка предупреждает, не распространяйтесь о секретах успеха личной жизни. Завистливые особы обладают свойством навредить счастью другого человека. 21-22. Грусть за порог. Нагрянут гости. Приятные люди. Чехалка указывает, что пора убирать квартиру, готовить стол и закуску. 22-23. Нравится молодой человек. Подождите с правдивой откровенностью. События не торопите. Отношения естественно разовьются, определится выбор в положительную сторону либо отрицательную. 23-24. Нежданная встреча с бывшим парнем без флирта оставит радостные впечатления. Ночная 00:01. Поход на дискотеку со знакомыми людьми. 01:02. На утро подготовьтесь к значимой встрече, повлияет на судьбу. Оденетесь строго. 02:03. Западете в душу незнакомцу. Он будет звонить и чинить попытки свидания. Нравится мужчина, соглашайтесь на рандеву, нет, отказывайте. 03:04. Чехалка говорит, отклонение от планов сбивает с пути к намеченной цели. Исполнение сокровенного желания держите в приоритете задач. 04:05. Сходите на встречу с юношей, не пожалеете. Он правдивый, поразит сердце, рассмешит и развеселит, подарит надежду на яркость чувств и оптимизм. 05:06. Чехалка означает, доверять и знакомая подведет. Она просто имитирует настоящую подругу, неправдивая. Переживания и секреты ей не нужны. Пытается разрушить, что у вас есть. Чехалка в следующие дни, начало недели, вторник, на среду, в пятницу и субботу с воскресеньем. Яндекс. Артибера 248033-8 и GT, дневная чехалка. Днем, находясь среди разных людей, не забывайте, что ваш чих о чем-то предостерегает. Прогноз способствует принятию правильного решения. Каждый, независимо от пола и возраста, способен определить значение этого момента. Дневные варианты обозначают по-своему. Ниже приведены описания с 12 до 5 часов дня. 12:13. Долгожданное рандеву с поклонником поднимет настроение прекрасно. Проведете время. 13:14. Возможно хорошее известие от близкого окружения, друзей, родственников. 14:15. Знакомство с новыми людьми. Принесет немного разнообразия, поможет уйти от обыденности. 15:16. Кто-то из вашего общества обожает сплетничать, не стоит обращать внимание. 16:17. Ваша пассия обязательно появится на горизонте, остальное в ваших руках. Разумеется, это приемлемо для случайного чихания, не специального, тогда сведения будут достоверны. Например, такие, разумеется, это приемлемо для случайного чихания, не специального. Тогда сведения будут достоверны. Например, такие, если вы чихнули, значит приближается исполнение задуманного. Кто-то чихнет во время обеда, приобретет верного друга. Чихнувшей кошке тоже нужно пожелать здоровья. Интересно, что психолог способен определить характер человека по звуку чиха. В течение дня есть возможность обдумать трактовку гадания, заглянув в интернет. Любовная чихалка правдивая по времени. Чихалка – это простой способ приоткрыть занавес неизвестного и узнать, чего ожидать в недалеком будущем, в частности от любовных приключений и других, не менее интересных, событий в жизни. Суть чихалки заключается в отгадывании знаков судьбы при помощи обычного чихания. Главное, сразу отметить точное время суток и день недели, когда вы чихнули, а потом сверить полученные данные с информацией в гадалке чихалка. К приметам чихалки по времени прибегало много поколений, поэтому накопилось достаточно много правдивых толкований. Проще всего делать любовный прогноз по чихании с привязкой к дням недели. Чихалка на любовь по дням недели. Понедельник. Если вы чихнули натощак в понедельник, ждите презента от любимого. Если же вы чихнули в послеобеденное время, ждите ссоры с возлюбленным.
Причем это может быть как короткий неприятный разговор, так и продолжительный конфликт. Вторник. Независимо от времени суток, чихание во вторник всегда символизирует приход гостей. Это может быть и ваш возлюбленный, и абсолютно нежданные люди. Среда. Чих в среду знаменует спокойствие в плане любовных отношений. Тем не менее, стоит ожидать разного рода вестей, важных сообщений, каких-то мероприятий. Четверг. Если чих пришелся на утро, ждите бесконечных похвал и восхищений от любимого. В течение дня вам обеспечено веселье и встречи с приятными людьми. Пятница. Чихнув в этот день, приготовьтесь к знаменательной встрече. Суббота. Если вы чихнули в субботу, смело загадывайте желание, оно обязательно исполнится. Воскресенье. Чих в последний день недели сулит благополучие как в семейной, так и материальной сфере. Есть вероятность приятного времяпровождения с любимым. Толкование чихалки по времени суток. Чихание утром натощак. Настройтесь на новые начинания, вдохновение и удачные дела. Чихание днем, к новостям добрым или не очень. Чихание вечером, вас ждет исполнение желаний. Чихание ночью, вас кто-то часто вспоминает. Что означает чихнуть в четверг? Толкование по времени на утро. С 6 часов до 7 часов зависть подруги будет иметь свои последствия. Стоит остерегаться мести. Сложно сказать, каким ее способом завистница отдаст предпочтение. С 7 часов до 8 часов вас ожидает приятное времяпровождение с любимым человеком. Если такового не имеется, вполне вероятно новое знакомство, которое может перерасти в роман. С 8 часов до 9 часов новости будут неожиданными, но очень приятными. Возможно, чихающему готовят сюрприз. С 9 часов до 10 часов вы вызываете интерес у нескольких представителей противоположного пола. Очень скоро вам придется убедиться в этом, и, возможно, события сегодняшнего дня сумеют вас удивить. С 10 часов до 11 часов представитель противоположного пола, которым интересуется гадающий, отвечает ему взаимностью. Возможно, уже скоро он даст об этом знать. С 11 часов до 12 часов некий человек мечтает о встрече с вами, и эта мечта в скором времени сбудется. Правда, далеко не факт, что вам это принесет положительные эмоции. Автор статьи Нина Усачева. Вам будет интересно.